bekim. Ağlat o beşikim, başım eğip tazim ettim. Keremet aymağı celbirep dursun bayrağı. Bulağın taşarıp bulbulday sayrağın. Kırgızstan'ım, Kırgızstan'ım, bilinmin bir özüngde ırız bakım, özünsüz atmaytanım. Kırgızstan'ım, Kırgızstan'ım, gerek bir özüngü ardayım canım, aya baytam çıkanım. Mekenim ederim, ıyık sığanı sezemin. Tübölük saktay biz, düşür büy büyük çelegin. Bari biz bul tapta, barkındı sezbey dursak da. Kemitbey beri biz, gelecek urpaka. Kırgızstan'ım, Kırgızstan'ım, bilinmin bir özüngde ırız bakım, özünsüz atmaytanım. Kırgızstan'ım, Kırgızstan'ım, gerek bir özüngü ardayım canım, aya baytam çıkanım. Benim altın uyam, bakıtımday duyam. Uça bir obolop, bardığı oğolop. Kırgızstan'ım, Kırgızstan'ım, bilinmin bir özüngde ırız bakım, özünsüz albaytanım. Kırgızstan'ım, oh, Kırgızstan'ım, gerek bir özüngü ardayım canım, aya baytam çıkanım. Gözde ıyık tutmadım ne? Kalmam Kırgız elin, Buğday büyük tutkanım ne? ala doğu Kırgız serin. Oldoy turgan pirin kaysı? Erimanas bana beke, Çoldoy turgan ırın kaysı? karnamız sana beke. Taqdırga tumar baktığımday, atadan kalgan muras ata meken. Tappaysın ıyık жоқ mындай, ардақтап апа десең апаңа тең. Биігің болып жұлдыз ұшқан, жүрегіңде жашасын Қырғызстан. Билдет намыс ата мекен, ай қайрат қошот қайратыңа. Билдет намыс ата мекен, ай айбат қошот айбатыңа. Көк аспан болсын ашық, көңілді эргит еңдек. Толорун толқундатып, чакырат эркектерге. Арапта зерттелген, қадырына жете білген. Беделім деп айтам саған, бедели бол мекеніңнен. Millet anamız adam eken,
Millet anamız adam eken. Ay күнгө тетебелектей балаңа асыл мурас ата мекен алдыға қармап желектей адырлап ата десең атаңа тең ақ бата тиле бұл турмуштан қайқы учар анатың Қырғызстан милдет намыс ата мекен ай қайрат қошот қайратыңа милдет намыс ата мекен ай айбат қошот айбатыңа арға жоқ айрылу бар өмірде атайын елең айрылмас жалғыз тумар көңілді ата мекен Күлген кезде үйде жатпай Қырғызыңды жер қаратпай Не жеткенде жол бетінде Жерің қорғау Ерманастай Бирге жолдаш тушқаныңды Ынтымақ ырысу, бирге болбос душманыңды bu yürek çılgınçılık. Oldu қандай құралың бар Akbata erdik çındık, жолго қандай ураның бар erkindik, tengdik, tinçlik. Millet anamız adam eken. Millet anamız adam eken. Айтамын ғанаң ей, атадан ғана қалған мурасты. Жаңырып заман ей, жаңымын баба салтын улантты. Намысын биік сақтаған ел, бабушын ұлып тыңдап жүрікті. Қадырын тұйып арықтанам ей, қайратынан жанбаған қалың елді барықтаған егемендікті еншілеп өмірін берген бізге қанша адам таштай іздей қалған қырғызымдың бірін кеттің алысқа бірін. Саламатсыздар кымбаттуу биздин жердештер. Бүгүнкү ушул Сергиев Посад шаарындагы орус туугандарыбыздын этно фестивалынын майрамы болуп атат. Ушул майрамга биздин кыргыз туугандарыбыз жана ошондой эле биздин негизги ушул оюндун себепкери болгон Нурбек бир тууганыбыз ал МАПтын өкүлү болуп эсептелинет. МАП деген бул Международная ассоциация предпринимателей, эл аралык ишкерлер ассоциациясынын өкүлү. Ал биздин катарыбызда ушул оюнду Кыргызстандан ушунча аттарды алып келип, орус жергесинде биздин үрп-адатыбызды ушул убакытка чейин жакшы деңгээлде алып келатат. Москва Ситинин жанында дагы 5000 адамды чогултуп, көк бөрүнүн канчалык деңгээлде биз үчүн роль ойногонун көрсөтүп, ошол убакыттагы орустарга, мындай орус туугандарыбызга жана ошондой эле биздин кыргыздардын биримдигин көрсөтүп, өзүнү тааныта кетти. Эми ушул бүгүнкү майрамда Нурбектин демилгеси менен өзүбүздүн маданий жактан, координациялык жактан туугандарыбыз менен биримдикте ушул жакшы майрамдык маанай өтүп жатат жогорку деңгээлде. Бул шаардын жергиликтүү калк жана ошондой эле өзүбүздүн Москвадан келген бир туугандар, мекендештер менен өтө жогорку деңгээлде өтүп жатат десек адашпайбыз. Анткени бул жерге көптөгөн биздин кыргыздардын селкинчектери, боз үйлөрүбүз жана ошондой эле улуттук тамак аштарыбыз, ыр бий деген нерселер баардыгы жогорку деңгээлде өтүп жатат. Биз эми эмне демекчибиз? Биз өзүбүздүн тарыхыбызды, өзүбүздүн адаттарыбызды ушул кайсы жерде жүрсөк дагы таштабай, ошол жогорку деңгээлде алып келатабыз да. Дагы бир сыймыктанчу нерсе, ошол Нурбек алып келген, ошол Кыргызстандан алып келген улакчыларыбыз болгондо дагы ушул бир полный командасы орустардан турат экен.
алардын баардыгы биздин кыргызча тил менен сүйлөшүп, тунук таптаза кыргыз тили менен сүйлөшүп, бул жактагы көрүүчүлөргө дагы өтө чоң эме калтырат деген ойдобуз. Жакшы элестерди калтырат деген ойдобуз. Анткени бүт командасы орус тургандардан турат экен. Ошол баардыгыңыздарга ийгилик, майрамдык маанай каалайбыз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Бүгүн биз Кудайдын буйругу менен Москва областындагы Сергиев Посад шаарына Русский мир этнофестивалына келдик. Бул жерде көптөгөн улуттар келип өзүнүн каада салтын, өнөрүн, улуттук оюндарын, тамак аштарын көргүзүп атат. Биз дагы ушул кыргыз диаспорасы өзүбүздүн каада салтыбызды, үрп адатыбызды чагылдыралы деп баардыгыбыз жакшы маанайда келип, колдоо көрсөтүп, ушул иш-чарага катышып атабыз. Бул иш-чара былтыр башталган. Былтыр ушул Нурбек Курбаналиев инибиз Кыргызстандан алып келген аттары менен көкбөрү оюнун тартуулап кеткен. Ошондон баштап уланып, азыр мына жогорку деңгээлде катышып атабыз. Бул жерде бизди ошол Россиядагы элчилик колдоп атат, кыргыз диаспорасы колдоп атат, МАП эл аралык ишкерлер ассоциациясынын өкүлдөрү колдоп атат. Кыргыз диаспорасынын жалпы жамааты активдүү катышып, колдон келген аракетин кылышып, тамак ашын, кийим-кечектерин бардыгын алып келип, ушул жерде өзүбүздүн жакшы жагыбызды көргөзүп атабыз да. Бул жерде Кыргызстандан Атул көкбөрү командасы келип дагы азыр көкбөрү оюнун көргөзүп атат. Москвадагы көкбөрүчүлөр ойношуп атат. Тажикстан, Өзбекстандан келген көкбөрүчүлөрүбүз оюн көргөзүп атат. Андан тышкары бул жерде ошол күрөш, тыйын эңмей, эрең иш бардыгы жакшы маанайда көргөзүлүп атат. Кудай буйруса, ушундай ынтымагыбыз, биримдигибиз менен өзүбүздүн каада салтыбызды, маданиятыбызды, спортубузду көргүзүп, ушул эки элдин ортосунда ынтымакты бекемдеп, элдердин достугун дагы бекемдейли деген максатта ушундай иш-чараларга катышып атабыз. Бул иш-чара ушул Кудай буйруса жыл сайын уланып, жогорку деңгээлге чыгып олтуруп, биздин көчмөндөр оюндары сыяктуу өтө жогорку деңгээлде өткөрсөк деген, кыргыздын туусун желбиретип, маданиятын таанытсак деген жакшы ниетибиз бар. Баарыңыздар ушул фестивалга келип, колдоп, коштоп, өзүбүздүн спортсмендерибизди, маданият тармагын жакшы деңгээлге чыгарууга салым кошуп кетиңиздер. Баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Биздин МАП эл аралык ишкерлер ассоциациясындагы колубуздан келген аракетибизди берип, жардам берип, ушул этнофестивалга аракетибизди, салымыбызды кошуп атабыз, Кудай буйруса. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва областында жана Москва шаарында жашаган биздин бордоштор, мекендештер. Мына бүгүн ушул Ден Россиянын күнүнө карата ушул жерде биздин фестиваль өтүп атат, майрам. Бул жерге бир 10дон ашык мамлекеттин катышуусунда чоң оюн зооктор, ошонун арасында биздин улуттук оюн көкбөрү, күрөш, кызгумай, эңиш дагы болот бул шаарда. Анан бул оюндун уюштуруучусу ушул биздин Нурбек деген жигитибиз уюштуруп, ошол көкбөрүгө мына бизден мондай бир жаңы автоунаа ошол оюнга сайылып берип атат. Кудай буйруса ошол жеңүүчүлөр оюндун жыйынтыгынан аталып, ошол машинаны утуп кетет. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Мына бүгүн Сергиев Посад шаарында чоң майрам болуп атыптыр. Ушул майрамга бөтөн эл, бөтөн жерде жүрсөк дагы ошо кыргыз мамлекетинин диаспорасынын чоң мындай көптөгөн боз үйлөрү тигилип, ушул жерде майрам болуп атыптыр. Ушундай майрамдарды уюштуруп, мына бурулча беле? Бурулча деген кызыбыз мына боз үйдү тигип, ушул жерде кыргыздын даамдуу тамактарынан жасап тосуп отурат. Ошо бурулчага чоң рахмат. Ошо кайсыл жерде болбойлу, каерде болбойлу, адам болойлу, дайыма ушундай ак дасторконун үстүндө жолугушуп жүрө берели. Бүгүн Россия мамлекетинин расмий майрамы, Россиянын күнү деген майрам күнүндө улуу уйткулуу кыргыз калкыбыздын үрп адатын, салт санаатын жергиликтүү калкка тааныштыруу, белгилүү максатында бүгүн чоң маданий майрамына, Русский мир деген майрамына катышып отурабыз. Москва жергесиндеги, ошондой Москва жергесинде жакын жашаган биздин мекендештердин бүт баарысын көмөктөшүүсү менен бүгүн
халқыбыздың сыймығы болған, түтіні болған дегендей, біздің 5 бос үйді тігіп, отырған боз үйді біздің мекендештеріміздің күшіменен жасалғалап, сый тамақ тартынып, бүгін майрамда отырабыз. Біздің негізгі мақсатымыз ынтымақта болып, биримдикте болып, біздің халқыбыздың, жеріміздің, еліміздің, дініміздің желегін биік желбіретіп, елге таныту мақсатында бүгін келіп қатысып отырабыз. Қай жерде болсақ та, кім болсақ та, біз ұлы ұйытқылы қырғыз халқының тұқымдарыбыз. Ошон үчүн біз қанша елге таныту мақсатында ийгиликтүү, жемиштүү, жеңиштүү иштерди алып барсак, буюрса келечекте биздин элибиз, жерибиз өнүгүүгө жетишерине биз көзүбүз жетет. Ошондой эле бул жерде дасторкон жайып, сый тамак тартып, элдин батасын алып аткан бурулча эжебизге чоң рахмат айта кетер элек. Ошон үчүн баарыбызда элибизде, жерибизде, мекенибизде аманчылык болсун, тынччылык болсун, жакшылыктардын үстүндө жолугушуп жүрөлү. Ассаламу алейкум мекендештер. Мына бүгүн Орусияда улуу эли Орус элинин Россиянын күнү болуп өтүп атат, чоң майрам. Ал жеке эле Орус элинин майрамы эмес, биздин кыргызстандык мекендештердин да майрамы. Мына кошо келип, ушулардын аянчасында колго абыш кылып, 2 күндөн бери биздин патриот жигиттер Нурбек Курманалиев баш болгон биякта координационный совет ошо Москвадагы, Москва областындагы региондогу диаспоралардын башын бириктирген координационный советтин мүчөлөрү бар чогуу ушул мероприятияны өткөрүп атышат. Бүгүнкү майрамдын максаты ошо Русский мир этнофестиваль экен. Ушул фестивальда мына Кудай буйруса кыргыз эли өзү каада салтка, үрп адатка аябай бай көрсөтө турган нерселери көп дегендей, мына боз үй эле эмне деген чоң нерсе турат. Местный жительдер баары кызыгып, суктанып, кирип, даам татышып, боз үйгө баш багып, ыраазы болуп чыгып атышат баары. Анан ошо эшикте, сыртта, аянчада Кыргызстандын, ошо кыргыз элинин ата журтубуздан калган ошо көк бөрү улак тартуу оюну ойноп, жакшы маанайда бүгүн майрам өтүп атат. Биз Ярославль шаарынан келдик, мына делегация. Ошо боз үйдө отургандар. Кудай буйруса ушу майрам жакшы деңгээлде өтүп атат, да өтөт деген ой. Ошо кыргыз эли баарыбыз каларыбыз тынчтык болсун, элибиз аман болсун, мекенибиз бүтүн болсун, ар дайым ушу тойлор, ушундай жакшы нерселер көп болсун. Из Узбекистана, но их соперники, представители Московской области, они вот в бело-синих формах, команда друг друга приветствует. Безусловно, это команда вид спорта, и уважение это превыше всего. Команды будут приветствовать публику этой молитвой. Это одна из таких протокольных частей, это обязательное условие. Матчем первое сбрасывание, острый тушу козла захватывает игрок из Московской области. Аут, стоп. И в круге могут играть только 2 игрока. Я думаю, что еще такие моменты будут, я вам объясню. Ну и вот здесь мы видим то, что спортсмен из Узбекистана мчится вперед, в противоположную сторону, пытается много финтить, пытается пройти через своих соперников, но у него это не очень хорошо получается. Хотя, смотрите, он приближается к колыну соперника, и бросок есть! Все-таки есть. Салым есть гол, и счет тем временем мы видим то, что открывается в этом матче 1-0. Команда из Узбекистана открывает счет в этом матче. Ну, сразу скажу то, что для незнатоков в этой встрече фаворитами Узбекистана являлся неким аутсайдером, андердогом, как говорится. Ну и вот после каждого гола
Туша козла в центре снова должна оказаться, и спортсмены будут бороться за нее. Вот здесь видите, что спортсмен из Московской области сумел захватить муляж. И вот по левому флангу все-таки здесь аут. Рефери был рядом, вот рефери находится по центру. Это Анарбаев Нуркасым, человек, который судил на всех 3 всемирных играх кочевников, один из самых компетентных. Нельзя соперника таранить с дальней дистанции, жестко, если он спортсмен идет прямо, вот, нельзя вот, параллельно его боднуть, скажем так. Но в целом вид спорта достаточно легкий для восприятия тех, кто не знаком с этим видом спорта. Правила очень схожи с правилами хоккея. Ну и здесь мы видим то, что на поле оказались 5 игроков команды из Узбекистана, то есть лимит игроков. Команда из Узбекистана будет играть в меньшинстве. 3 игрока Узбекистана против 4 спортсменов из Московской области. Сумеет ли команда из Московской области сейчас удержать это преимущество и реализовать численное большинство? Давайте мы сейчас узнаем. Вроде как у них это получается сделать, вроде как выходят они на удобное положение, чтобы бросить этот муляж в казан, но вот так и дают, и в итоге есть! Браво! Давайте поаплодируем игрокам Московской области. Браво! Они сегодня защищают честь Московской области в этом виде спорта. Если даже после дополнительного времени не будет выявлен победитель, то будут серии после матчевых буллитов. Даже такие вот, например, в хоккее. Упорнейшая борьба 2 наездников. Пытаются они справиться друг с другом, но вот именно здесь мы видим то, что уверенное положение у спортсмена из Московской области. И он все-таки сумел схватить сейчас муляж и зафиксировать свои стремена. Ну, вообще, в терминологии я вам сообщу, что на поле бывает 3 круга, один из них прям центральный, и туда входят 2 игрока из Узбекистана и Москвы, и они вот друг с другом 1 на 1 борются за право обладания муляжом. Другие спортсмены, другие игроки не имеют права туда входить, и в итоге мы увидели то, что здесь справился спортсмен из Узбекистана. Он первым схватил муляж и заскакал в сторону противоположного, в сторону казана соперника, и пытается сейчас забросить в казан муляж. Очень упорно здесь борьба проходит, не совсем понятно, где и у кого вообще находится там муляж, абсолютно неясно, но вот здесь, я думаю, будет в принципе понятно и видно, у кого же он. Нет, все-таки у узбекских спортсменов находится данный муляж, игровой снаряд, все-таки достаточно тяжелый, он больше 35 килограммов. А вроде кажется, что легко, да? Вроде кажется, что спортсмены достаточно легко его земли прямо выхватывают, а на самом деле очень тяжелый игровой снаряд, и спортсмены тем, что обладают очень такой большой физической силой, и нам показывают. Но в основном, конечно же, в данный вид спорта тренировались воины, тренировались богатыри, потому что кочевники, они должны уметь скакать на лошади, они обязаны уметь, конечно, управиться со своим конем. Ну, а здесь видим, что свалился спортсмен Узбекистана, но справляется. Тут Байкешка хотел помочь, давайте поаплодируем. Поаплодируем ему, он прям первым перепрыгнул через ограду и хотел помочь. Вот такие вот джигиты воспитываются этой игрой Көкбөрі. Старается сейчас команды стараются нам показать зрелищную игру. В целом игра очень зрелищная.
Именно это противостояние многие ждали. Московская область против Узбекистана. Да, я отмечу, что в данный вид спорта играли для того, чтобы поднять физические свои кондиции. Также играли в него для того, чтобы управлять лошадью намного круче, чем соперники или враги, скажем так. И вот сейчас в очередной раз пытается спортсмен из Московской области забросить. Друзья, есть. Москвичи повели в счете 2-0. Тем временем счет на табло. Его мы не видим, но я вам сообщу, что счет укомплектован игроками русской национальности. В нашей стране, нашей многонациональной стране, в этот вид спорта играют абсолютно все национальности. И вот ребята, стреляют этническими русскими, решили приехать в Русь, чтобы показать, что Кокберу игра настоящих джигитов. И последние 30 секунд первого периода, друзья, 20 секунд остаются до конца периода номер 1. Ну а здесь был аут, и поэтому будет положение 1. Стоп! Стоп, игра! Стоп, ребята, стоп! Рефери! Кто стоит вот там, далеко? Направо почистить эту область. Именно эти ребята в свое время представляли Россию, Московскую область на всемирных играх кочевников. Представляли очень хорошо, были одними из лучших игроков в данный вид спорта. Давайте представим, что там есть круг. На таких лицензионных турнирах там есть специальные метки опознавательные. Здесь мы его не видим. Но тем не менее, там он есть, только два какие-то там должны играть. И вот в итоге мы видим то, что спортсмен из Узбекистана сумел все-таки забрать, схватить, как орел просто, эту тушу и пытается пройти через эти оборонительные ряды соперников к казану и забросить его, собственно, вот таким вот образом в казан. Итак, 2-1. 2-1, друзья. Ведут представители в центре, и команды уже идут в сторону тучи. О, первым же. Здесь под вторым номером сумел схватить Муляж, и вот идет в сторону казана, но там его остановили соперники, ушли дальше, туда, за пределы поля, там упорнейшая борьба проходит. Там не ясно, у кого уже находится удар, но оказывается он игроков Московской области вдвоем здесь. Нет, это штанга. Это не засчитывается. Абсолютно штанга. В данном виде спорта Муляж, ну или туша барана, должна полностью зайти в казан. Прям абсолютно полностью. Если будет свисать там нога, голова, половина тела, то это не засчитывается. Вот как, например, вот здесь это все было. Ну и вот тут будет очередное сбрасывание. Снова 1-1 выйдут два всадника. Два всадника будут сейчас бороться друг с другом. Только двое. Остальные не имеют права пересекать эту линию. Но этого не понадобилось. Узбекистан схватил Баран. Вот по правому флангу, встречается в центр, идет дальше, вперед. Один уже, смотрите. И будет ли заброс? Нет! Прекрасно! Смотрите, это сейф, друзья! Это сейф! Уходящий крик Бутырдатов, но здесь его все-таки нет. Здесь игрок, который все-таки справляется с моментами. Увлекательнейшая игра. И все-таки будет ли здесь гол? Ай-яй-яй, ну что он? Аут здесь, аут. Свистка арбитра мы не услышали, оказывается, аут произошел. Но этот сейв был просто великолепный. Как он здесь сыграл? Просто замечательным образом. Стал героем этого эпизода.
Так, все-таки сумел. Так, ой, нет, так дергать нельзя. Но рефери дает играть. Рефери дает играть. Здесь спортсмен из Узбекистана. Ай, выронил здесь душу козла. И вот первым же сумел здесь игрок под вторым номером из Москвы справиться, зацепить за стремена. Развернулся он. И вот заслоняют. Партнеры потом помогают ему подойти к казану. Это командная игра. Наверное, для неподготовленного зрителя кажется, что абсолютно такое сумбурное явление, сумбурное зрелище. На самом деле для тех знатоков этого вида спорта игра идет очень интересная, идет такая закономерная, скажем так, практически грамотная игра со стороны москвичей. Но надеюсь, что уже в скором будущем данную игру будут играть и на московском ипподроме, возможно. И вы, те, кто полюбит эту игру, москвичи, будете наблюдать ее уже на большой арене. Ну и там упорная борьба, в которой вот игрок под вторым номером, один из самых активных в сегодняшнем матче, сумел все-таки зафиксировать тушу барана свои стремена, свой хакын. И вот так он разворачивается. 3 игрока соперников его преследуют. Но он очень уверен, смотрите. Он расслабленно, очень трезво мыслит, спокойно. Не идет вперед, сломя голову. Я уже говорил о том, что если бокс называют шахматами на ринге, то вокруг говорю, это шахматы на конях. Ну, здесь не особо понятно, у кого же они в борьбе. Туша находится в борьбе сейчас. Такое бывает. 2 спортсмена, они пытаются друг у друга оторвать тушу. Ой, перелетел здесь через своих соперников игрок из Московской области. Очень эффектно он сделал, самое главное, без травм. Самое главное, это здоровье коня и игрока. Ну и вот тут мы видим то, что спортсмен из Московской области под 10 номером разворачивается, делает изо рта и вот так скачет вперед. Пусть как грамотно ведь он делает, грамотно. Тактику он построил, возможно, даже вальяжничает немного. Пока что счет ничейный. Счет ничейный, не в пользу ни одной команды. И вот 10-й номер с помощью своего партнера под 7-м номером пытается забросить очередной гол. Пока не удается. Да, помню, что это второй тайм, второй период. И все-таки не получилось. Получилось забросить. Сейчас есть гол. 3-2, друзья. Счет на табло. Впереди Москва уже. Так очередной схватить тушу барана, ну и получается это сделать в первом даже игроку из Узбекистана, но его соперник пытается выхватить и делает это замечательным просто образом, а здесь аут, друзья. И увенчалось успехом. Попытка номер 2. Вот уже получается 9-го номера команды справиться, и вот он будет здесь бороться. Уходят спортсмены на правый фланг, смещаются вот в центр уже и пытаются, ну аут, наверное, будет уже. Нет, аута нет пока что.
Ну, понятно, что по традиции всех командных видов спорта, команды меняются воротами, в нашем случае команда меняется казанами. И уже в противоположную сторону будут играть спортсмены. Отметим то, что данный турнир проводится при поддержке Министерства физической культуры и спорта. Так, здесь тем временем на левом фланге, его ближе к трибуне. Спортсмены борются, и вот так уже через фланг игрок под 11 номером зажимает стремена Улак. На кыргызском это, соответственно, Кыстабарана. Но мяч, Улак уходит за пределы поля. Вот схватка 1 на 1. Отметим то, что после этого матча будет финальный матч, поэтому команды Таджикистана и команды Кыргызстана, подготовьтесь, будьте готовы. Сразу же мы начнем, не будем тянуть резину и проведем финальный матч. А кстати, в финале разыгрывается новая Hyundai Solaris. На минуточку. А также плюс будет официальная церемония награждения спортсменов. Оставайтесь здесь с нами. Мы здесь спортсмены не дают друг другу поднять, завладеть Кыстабараном. Это козла, скажем так, даже. Ну и вот так второй номер команды в объятиях трех своих оппонентов. В объятиях все-таки захлестнулась данная атака. Он пытается вот сейчас приблизиться и забросить игровой снаряд в казан. Разворачивается, финтит. Пытается максимально грамотно работать он здесь. Хотя вот видите, 11 номер команды Узбекистана, он пытается добрать, но не получается ему это сделать. Максимально неудобное положение для узбекских игроков. Партнеры по команде помогают, толкают соперника, чтобы его отдавить от тушки барана. Ну и вот, собственно, здесь, возможно, будет гол. Нет. Заслоняет здесь его. В итоге... Нет, не выронил. Муляж здесь.
Вечером, кстати, поздравляем мы сегодня всех россиян с Днем России от имени Федерации, как говорю, Кыргызской Республики, от диаспоры Кыргызстана в 2 минуты. Официальные представители Федерации, как говорю, об этом уже сообщили. Мне сказали, что это уже будет официально, если они не выйдут. 2 минуты мы даем. Команда не выходит и будет поражение. Но это не очень круто, это не комфорт для спортсменов из Таджикистана. Но мы уже дали им время, уже ждем их 10 минут. Команда должна была выйти уже через 5 минут. Мы находимся на русской земле, фестиваль «Русский мир». И все-таки хотелось бы, чтобы в данном фестивале все было по регламенту. У нас есть регламент, все поминутно здесь расписано, и мы не должны выходить за рамки этого регламента. Вы эти таджикские спортсмены, не будем расстраиваться. Вас мы приглашаем сюда, приглашаем на поле АТУ. Кыргызстан, вас приглашаем, давайте к нам. Они нас любят, оказывается. АТУ, мы вас приглашаем, давайте все. Давайте по именам назовем их все. Первый номер Роман Русу. Второй номер Русу Григорий. Номер 3 Антон Драчук. Номер 4 Ефим Ракетинский. Номер 5 Петр Журавлев. Номер 6 Михаил Капутянский. Номер 7 Андрей Гамонов. Номер 8 Рустам Малашенко. Номер 9 Григорий Чернышов. Номер 10 Александр Тарасов. Номер 11 это Алый Назаров. И номер 12 Нурбулот Улу Эляман. Победители, чемпионы Кубка Чингиза Айтматова на ваших, хотел сказать, телеэкранах. Поздравляем команду АТУ. Команда полностью комплектована игроками из Бишкека.
Это русские ребята, которые играют в национальный кочевой вид спорта. Ну и официально, да, мы дискредитируем команду из Таджикистана. Поздравляю команду. Атул с этой победой. Ну и сразу же, Атул, сразу. Все с полностью экипировкой, не снимая ничего. Все на сцену. Не сюда, а туда. На главную сцену, да, мы приглашаем команду победителя, приглашаем всех зрителей для торжественной церемонии награждения команды победителя. Всех приглашаем прямо сейчас на главную сцену. Да, команда Атул. Теперь на сцену. Нет, на сцену. Для церемонии награждения. Да. Все, ребят, тут так таджики хотят играть, но уже решение принято. Команда из Таджикистана. Спасибо, ребята, за игру. Они победили в полуфинале, отмечу это. Сборная схватки с узбекскими братьями. Браво! Команда Атул, я уверен, что все их победы еще впереди. Уверен! Итак, все игроки. Роман Сергеевич, капитан, Роман Сергеевич. Роман Сергеевич. На сцену, Роман Сергеевич. Роман Сергеевич. Капитан команды. На сцену, Роман Сергеевич. Роман Сергеевич, можно вас? Ай, да. Для тех, кто не понял, отмечу еще раз. Команда Атул играет в синей форме, а команда из Таджикистана играет в этих салатовых цветах манишка. В этой встрече будет решаться судьба золотых медалей и судьба, а также Hyundai Solaris. Команда сейчас очень упорно борется. Здесь это 9-й номер команды Григорий Чернышов на лошади по кличке Жал. Браво, друзья! Браво, Гриша! Браво! 2-0, друзья! Вот они настоящие. Так, всегда продолжается. Игроки и 3 человека. Кто-то графует, лошадей и тренер. Ну а здесь тем временем после вбрасывания команда из Таджикистана борется очень упорно за тушу козла. Ну и вот в этом казане рядом все вдвоем сообща пытаются выйти на удобное положение. Вот номер команды из Таджикистана разворачивается и выходит почти на удобное положение. Но прекрасная работа защитника. Это Григорий Чернышов на лошади по кличке Жал. Работает, но и все-таки да, есть гол, друзья. Все-таки сумели таджикские спортсмены забить гол. За это мы их поздравляем, в принципе. Молодцы! Прекрасно лошади команды, они здесь устали уже 6 дней, 6 суток ехали. Лошади и игроки с Кыргызстана, через казахские степи. Они приехали сюда по одной только причине: показать русскому миру
Национальный вид спорта кочевых народов. Это враг Кукбурус. Ну вот здесь упорная борьба. Игровой снаряд во владении спортсменов из Кыргызстана. Я не вижу номер. 6-й номер это Михаил Капустянский. Михаил Викторович, на лошади по кличке Сатон. Сам он мне в года рождения. Опытный спортсмен. Эта команда укомплектована очень недавно, 2-3 месяца прошло. Участвовали они первый раз на турнире 9 мая, который прошел на побережье изумительного красивейшего озера Иссык-Куль. Ну и сейчас Влад строит заряд находится у капитана команды. И вот здесь пас на Гришу Русу, Григорий Сергеевич Русу, на лошади по кличке Кота. Кота переводится как драчун. Отлично для русскоязычного. Как это драчун. Прекрасная работа здесь. Григорий Сергеевич отлично играет. Один из лучших игроков в этом спорта. Я думаю, что большие перспективы у команды Акул из Кыргызстана. Видите, что команда... Какая прекрасная работа команд. Смотрите, заслоняет здесь партнеры. Помогает здесь Гриша. Ну и Гриша идет вперед. Разворачивается снова, финтит. Да, как финтит. Как же хорош Гриша, а? Отличная профессиональная игра. Вот так играет у нас в стране. Огромное количество команд. В Кыргызстане заявлено высшая лига, первая лига. И замена сразу происходит. Останови его. Хорошо. Это самое главное. Ну, здесь находится Улак, владение спортсмена из Таджикистана. И вот он скачет вперед. По-моему, сейчас здесь 5 игроков. Друзья, 5 игроков из Таджикистана на поле. 5 игроков из Таджикистана на поле. Остановите время. Да, 5 игроков, это запрещено. Отмечу еще раз то, что в центре. И сразу же первым своим действием упорнейшая борьба вот у левого фланга. Пытаются спортсмены, и все-таки удается 4-му номеру команды из Таджикистана вырвать игровой снаряд из соперником. На международной терминологии снаряд называется «Лак». Был аут. Ну, после каждого аута отметьте еще раз, что положение в этом медике, положение 1 на 1. По одному спортсмену от каждой команды. Здесь должны быть в центре этого круга. Никто не должен входить. 1 минуту спортсмены борются друг с другом. Тот, кто сможет вытащить Улак, справляется очень хорошо. Гамонов. Замечательная его игра, он не справляется. Ух, как остановился. Ой, какая игра, а! Андрей Гамонов скачет вперед. И Андрюш, давай! Ай-яй-яй. Правда, не сумел, но будет вторая попытка. Андрей Гамонов. Ой, какой! Какой гол, а! Горище просто! Отличная игра нашей команды. Пытается это Андрей Гамонов. О, как же хорош Андрей, да? Как же хорош. Андрей оборачивается. Андрей сам. Финтит Андрей, финтит. А, смотрите, как играет Андрей. Снова развернулся. Заслоняет. И проход. Перед казаном, и вот так Андрей решает отдать Влад Сенбарку. Это некий пас, изящный, филигранный
пас на Мирвоку Улеманом. И вот так. Гол, друзья. Проведем последние секунды этой игры. Напомню, что сама душка, она весит больше 35 килограммов. Очень много команда. Весит, ну и здесь тем временем в очередной раз Александр Тарасов идет учиться вперед. Кричат Александру «Алга!» И все, друзья. Время истекает. Все, время истекает. Поздравляем команды. Поздравляем команду АТУ с этой победой. Браво! Аплодисменты команде. Заслуженная победа. Абсолютно заслуженная победа. Эти ребята 6 суток ехали сюда по одной только причине: показать всему русскому миру нашу игру, наш национальный вид спорта. Как говорю, бравые джигиты из Кыргызстана, настоящие богатыри. Именно они приехали сюда, показали настоящую игру кочевников. Игра, как говорю, и потом голом. Браво. Ну и вот, друзья, справа вы видите, как выезжает Ной Hyundai Solaris. И прошу команду победителей построиться. Да, браво, поздравляем. Друзья, я прошу сделать большой круг вокруг машины. Команду победителей я приглашаю Команда победителей. Друзья, чуть-чуть назад, прошу вас, сейчас будут еще официальные речи, церемония награждения. Итак, друзья, внимание! Слово предоставляется! Друзья мои, внимание! Слово Добрый день, дамы и господа, уважаемые друзья. Хотел бы поблагодарить всех организаторов данного мероприятия, в частности Смирнову Светлану Константиновну, председателя Совета Ассамблеи народов России, руководителя секретариата Ассамблеи народов Евразии, губернатора Московской области Воробьева Андрея Юрьевича, министра физической культуры и спорта Московской области Терешкова Романа Игоревича, руководителя Федерального агентства по делам национальности Баринова Игоря Вячеславовича, и выразить особую признательность президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину за развитие двухсторонних отношений между нашими странами, в частности, поддержки традиционных и национальных игр народов России и Средней Азии. Ведь это заставляет нас с вами обратить внимание на наши корни и понять, что мы с вами являемся братскими народами, с одной культурой и одними корнями. Сегодня мы даем старт первому международному турниру по кокборю в рамках 3-го фестиваля физической культуры народов России из стран Евразии «Русский мир». Мы благодарим признательных за предоставленную честь участия в фестивале, связанном с празднованием Дня России и дня рождения великого князя Александра Невского. Представляется исполнительному директору Фонда развития традиционных и национальных игр Сердебаев Марат Кулматович. Он же является главным судьей. Поаплодируем. Салам алейкум. Здравствуйте, друзья. Поздравляю вас с праздником День России. В 21 веке все большую значимость приобретает вопросу сохранения культурного населения, работу действенных механизмов его сохранения и передачи следующим поколениям.
Это одна из приоритетных задач современного общества, стремящегося к стабильному развитию с учетом всех национальных особенностей. Неоценима роль культуры национальных видов спорта в развитии и самореализации личности, сохранения национальной самобытности. Нашего спортсмена. А может чуть-чуть Вот, без поддержки, без тренировка. Наши друзья, Таджикская республика, большое спасибо вам. И так далее здесь. И Узбекистан, и так далее. Вот в Узбекистане тоже большое спасибо. Наши вот поддерживают наши традиции. Это мы, если дружно будем так, будем это развивать наши спорта. И самый здесь, я хочу, вот, сейчас я передам нашу сестру. Наши кыргызские ребята с Кыргызстана приехали, русские, как сказать. Вот, давайте их поблагодарим. Далеко приехали с вами. Был такой дух, они всегда были такие успехом, но чтобы не только там Россия играли, но чтобы я желаю их, но чтобы всех в мире они прокатались, всех в мире играли. Спасибо вам большое. Сейчас... Поаплодируем, друзья. Продюсерского центра «Феникс» Адина Арыговна Турдубаева. Под ваши аплодисменты. Адина. Уважаемые организаторы фестиваля, гости этого фестиваля, жители города Сергиев Посад, я вас всех поздравляю с праздником Днем России. И мне сегодня выпала честь вручить такой хороший подарок, ключ от автомобиля победителю конно-спортивного соревнования «Куббуры». Я очень счастлива. Я всем желаю здоровья, счастья, успехов. И хочу вас пригласить на 22 июня в Крокус Сити Холл на наш концерт, где будут разыгрываться опять же автомобили и еще скакуны чистокровные, киргизские. Пожалуйста, покупайте билеты и приходите к нам на наш концерт. Благодарю за внимание. Друзья, с Днем России! Желаем вам здоровья, участвуйте, живите спортом, занимайтесь, побеждайте каждый день. Всего вам доброго, спасибо большое за мероприятие, что все собрались. Также 22 числа в Крокус-Сити всех ждем на мероприятие, которое будет посвящаться, будет проводить «Феникс». Покупайте билеты. Будут разыграны также два автомобиля марки Hyundai Solaris, которые вы видели возле юрт. Это белый и серебристый цвет. И также два мощных скакуна. Приходите, выигрывайте, побеждайте. Спасибо. Аплодисменты. Автомобиля марки Hyundai. Еще аплодисменты. Итак, дорогие друзья, на этой позитивной ноте наши соревнования, к огромному сожалению, заканчиваются, но не заканчивается празднование победы, празднование участников за участие. Друзья, нужно поздравить команды! Прекрасная была игра, отличное настроение, живите спортом, до новых встреч, друзья! Bizga приз бар, бұл кубок министр спорта болған өз пайды. А министр спортаның адамдары біраз кечік өтеді. Біз обязательно официально приглашение береміз. Поздравление. Біз сіздерді бүгін успех етпесе, 22 күні Крокус Сити Холлда күтеміз, потому что ал жерде ең лидер біздің екі атымыз бар. Ақбозат менен Бойканы ошо жерге лотереяға қойып береміз. Братья киргизы!